Первый матч у нас не удался, мы не сыграли в защите, пропустили 102 очка. Это нет, нет шансов, я думаю, выиграть при таком количестве пропущенных очков. Не справились с пик роллом и Ленри решил исход матча, я думаю, потому как он смог и сам набрать очки, и раздавать, и ассистировать своим партнерам. Я думаю, это одна из ключевых наших ошибок сегодня в игре не получилось. Не остановили Лина Грира, который является ключевым игроком. Поздравляю за с заслуженной победой. Мы сегодня отвратительно выглядели в защите. И если ты пропускаешь 100 очков, невозможно рассчитывать на, на успех. Будем анализировать и постараемся послезавтра показать абсолютно другую игру. В первую очередь в обороне. Под вопросом. Завтра будем понимать, может, попробовать тренироваться, если, если сможет, то да. Спасибо. Еще раз победы. Спасибо. По игре. Ну, наверное, в нападении сегодня мы провели хорошую игру. Много забили. В защите не, не все получилось, что мы задумали. И тем не менее, многое получалось. И получалось перехватывать мячи. Немного у нас трудностей было с тем, что наши большие быстро получили фолы. И хорошо было Кенбала, который сегодня немножко заменил, да, там в ротацию вошел и больше времени сыграл. Поэтому, ну что, это первый шаг, как бы, две равные команды, и что будет дальше, непредсказуемо. Поэтому первый шаг сделан, нужно смотреть, думать о следующей игре, уже забивать эту победу и готовиться на следующую игру. Значит, сегодня игра была настолько напряженной, потому что э, как-то я сказал, что Донецк еще в, после круга, что Донецк он попортит многим нервы. Это команда, которая показывает очень стабильный баскетбол. В регулярном чемпионате показывала. Вот. Сегодня то же самое. Она играла очень хорошо. Если вы посмотрите по эффективности и полезности, то у них выше, чем у нас. Это игроки, которые достаточно уверенно чувствуют себя на площадке, чувствуют с партнеров и могут решить исход любой игры, поэтому сегодня я считаю, что мы сыграли как команда и в защите, и в нападении. В нападении, конечно, была большая помощь от наших э, полевых игроков и от Серапина, и от Забирченко, и от Кольченко, те игроки, которые сделали очки и поддержали наших лидеров. То есть сегодня, как сказал Дима, первый шаг сделали. Но это уже история. Спасибо. Спасибо, Спасибо. девочка.